Вітання, шановні глядачі в ефірі гаряча лінія. Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії Сергій Миколаївич Бондаренко, директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Вітаю вас! Протягом найближчих 25 хвилин приблизно ми будемо готові приймати ваші дзвіночки. Звичайно ж, якщо вони стосуватимуться теми нашої сьогоднішньої розмови, за телефоном студії 76 92 42. Ви його періодично будете бачити на екрані. Сергій Миколаївич, ну перше логічне запитання. Як в цьому році, враховуючи зміни в системі оподаткування, в спрямуванні податків і таким чином коштів, як почувається сфера соціального захисту в Миколаєві першу чергу? Ну, как всегда, в общем-то, соціальна сфера є пріоритетною. и подтверждение тому, что 29% городского бюджета, а это 584 миллиона, направлено на выполнение, в первую очередь, конечно, государственных программ и региональных, областной и городской нашей программы. Если сравнивать это с прошлым годом, то это увеличение на 42 миллиона. То есть все вопросы, которые государство предусматривает, социальным законодательством, они у нас, будем говорить так, и социально защищены, подкреплены соответствующим финансированием. Увеличение это благодаря тому, что перенаправлены какие-то налоговые источники или, как ну, банально получилось, учитывая то, как подешевела гривна по отношению к доллару? Ну, в первую очередь, я хочу сказать, что государство все-таки планирует и увеличение тех социальных гарантий, uh -huh. вот, и вопросы по социальным выплатам, и вопросы касаемо жилищных субсидий, что вот в корректировке государственного бюджета, вы, наверное, все слышали, что значительное увеличение произошло, до 23 миллиардов на эти цели будет направлено. То есть это такая спрямованная, как говорится, государственная есть, объективное политика. Объективное увеличение, да, понятно. Ну, тем не менее, не секрет, что в новых условиях, опять-таки, при повышении тарифов, я вот сейчас даже до конца не понял, на сколько процентов по разным параметрам энергоносителей будет повышение, но тем не менее, с новой силой звучат последние недели и месяцы тема субсидирования, Предполагается, что количество семей людей, которым придется оформлять субсидии, увеличится значительно. И есть определенные изменения да, в начислении самих субсидий. Да, э, в данном случае они начались еще с октября прошлого года. Вот э, я, пользуясь случаем, э, еще раз хотел бы телезрителям э, сказать о том, что... Э, Именно жилищная субсидия в период повышения тарифов на жилищно-коммунальные услуги является вот той гарантированной социальной помощью, которую государство предоставляет. Поэтому э, поверить в субсидии, прийти э, к нашим э, службам, чтобы не создавать проблемы, чтобы не доходило до значительных долгов, которые влечет за собой там, и э, соответствующие там, последствия по отключению каких-либо услуг, э, она все-таки в этом отношении э, поможет. На сегодняшний день в городе Николаеве получают субсидию более 12 тысяч семей. Это где-то чуть больше 10 процентов. Если сравнивать с прошлым годом, то у нас уже увеличение на 30% произошло. Мы готовимся к тому, чтобы люди пришли к нам для того, чтобы. И удостовериться в праве, поинтересоваться. В зимний период, когда наиболее массовое было количество к нам обращений, мы дополнительно открывали 13 пунктов по ЖЭКам, по отдаленным микрорайонам, для того, чтобы люди могли удостовериться в своем, в своем праве. Вы, Федор, задали вопрос вот на отношении того, что действительно в последнее время на кабинете министра было в данном случае заявлено о новом положении в назначении субсидии и то, что ожидается вот в данном случае что получат граждане два документа, два бланка, это заявление и декларацию, которые будут к нам направляться. Хочу сказать, что это вот действительно гарантированные шаги государства для семей, которые нуждаются в этом. Потому что повышение тарифов не должно привести к тем долгам. А Говорить, что субсидия – это все-таки вот та социальная норма, для каждого она своя, потому что она рассчитывается, в первую очередь, исходя из того совокупного дохода, который имеет семья, и уже вот те ограничения, которые были до недавнего времени, вот, они, они пока еще действуют, но они будут сниматься касаемо и, к примеру, там, наличие двух квартир, наличие двух автомобилей. Очень существенным является вопрос, когда в семье был зарегистрирован, в данном случае, вот, член семьи трудоспособного возраста, но который не работал в силу разных обстоятельств. Вот эти ограничения, они уже не будут учитываться для назначения субсидий. Хочу также вот успокоить вот эти вот 12 тысяч получателей семей, им нет необходимости приходить к нам, в данном случае интересоваться. Мы в автоматическом режиме будем осуществлять перерасчет по новым тарифам и будем только лишь уже извещать граждан, где какой их вот тот обязательный платеж, который они должны оплачивать. О каком проценте или о каком количестве людей идет речь, можно предположить сейчас? Или сколько было до сегодняшнего момента? Ну, мы так, знаете, наверное, задача правительства, вот что только на сегодняшний день треть получает жилищная субсидия. То есть треть вот эти от вот тех, Треть от тех, кто а, нуждается. Ну да, да, от тех, кто, безусловно, нуждается. То есть мы ну, где-то ожидаем... Ну, более, более 20 тысяч дополнительно, чтобы все-таки э, к нам пришли и чтобы не создавали какие-либо проблемы. Э, особенно хочу сказать: вот мы когда э, понимаем что значительная часть имеет право на субсидии в отопительный сезон. Мы, не дожидаясь этой э, ситуации, мы э, информируем вот тех потенциальных наших получателей. Это, в первую очередь, многодетные семьи. Также те семьи, которые у нас получают пособия по малообеспеченности. То есть те потенциальные наши получатели, мы их сразу информируем, что приходите обязательно к нам, оформляйте. А коль сейчас правительство в данном случае упростила этот процесс, что э, граждане будут направлять к нам соответствующие заявления и декларации. Э, да, мы э, будем обязаны э, назначать субсидию по тем сведениям, которые э, в данном случае предоставила э, семья, э, но нам также дано право. Мы все прекрасно понимаем, что это государственные деньги, они, естественно, требуют контроль нам будет дано право проверки соответствующей достоверности всех доходов, которые предоставили граждане. Также вот еще хочу обратить внимание на существенный момент, что если мы, к примеру, там, пенсионеры, получатели пособий, мы, безусловно, имеем все данные, мы самостоятельно в данном случае все эти вопросы о доходах решали, вот, то и новым порядком также не будет необходимости предоставлять сведения о доходах работающим гражданам. Порядком нам будет предоставлено право также иметь доступ и информацию с фискальными налоговыми службами. И мы будем по запросам, соответственно, получать ответы и, соответственно, уже по декларациям назначать... Субсидии, на которые угу. люди будут иметь право. Этот порядок, я так понимаю, изменил только ну, определенные условия предоставления субсидий, а принцип тот же остался. О каком проценте идет речь вот с суммами, чтобы мы сориентировались еще раз? Ну, я в первую очередь хотел бы еще все-таки вот обратить внимание на том, что изменился и термин, срок. Теперь э, субсидия будет назначаться на год, на 12 uh -huh. месяцев. Раньше э, на 12 месяцев только мы назначали э, субсидию на твердое топливо. Сейчас на все э, виды э, будет назначаться на год. И потом... а, а вы сказали, что вот в течение отопительного сезона могли получать субсидию? То есть какой-то разброс все-таки uh -huh. по месяцам? Нет, это, это вот на сегодняшний день пока uh -huh. еще работает uh -huh. вот именно этот период полугодовой отопительный, но с. Э, с тем, когда заработает уже новый порядок, этот будет Экономить. распространяться на нацмиссии, И потом тоже э, крайне важно вот в том, что мы автоматически будем осуществлять соответствующий перерасчет. Граждане только обязаны будут, какие у них произошли изменения, нам давать своевременное извещение в течение часа, чтобы мы могли вносить изменения. И, в общем-то, субсидия действительно станет вот той гарантированной социальной помощью для граждан в связи с повышением тарифов на коммунальные услуги. Я нагадываю, что на нырях, очень, мы не радочищены, готовы принимать эти звеночки за телефоном студии 42 Еще у вас есть запитание. Э, проблема очень серьезная, такая важная, которая, с которой мы столкнулись в прошлом году, это появление большого числа переселенцев из Крыма, с востока Украины. Там ведут бои. Сотни и тысячи, я так понимаю, людей приехали просто вот с насиженных мест, абсолютно в неизвестности, и в Николаев в том числе. Проблемы возникали, я знаю, и с жильем в прошлом году, и, естественно, с трудоустройством, и с обучением детей. Вот в целом, как бы вы оценили, то удалось ли решить проблемы, или все-таки еще они сохраняются? Ну вот вы правильно, Федор, сказали, что на первом этапе действительно люди приезжали, вот где куда обращаться. Да, служба МЧС, службы социальной защиты, ну будем говорить, как, как бы первые сразу вступили, понимая, что надо людей принимать, надо размещать, надо их и социально защищать. Но вот когда было приняты две постановления Кабинета министров, вот. Сразу все, как говорится, уже приняло такой четкий характер. Вот. На службы социальной защиты было возложено процесс регистрации переселенцев и ведения соответствующей базы. Было принято вот постановление по оформлению ежемесячных выплат на жилищно-коммунальные услуги, вот этой компенсации, по размещению граждан. Хочу сказать, что на сегодняшний день в городе Николаеве зарегистрировано 5076 переселенцев. Если по области это чуть больше 8000, вот это количество в городе Николаеве. В этой связи хочу отметить, что городская власть, понимая, что... Возможности у нашего городского бюджета на решение вопросов жизнеобеспечения переселенцев очень и очень ограничены. Но мы выиграли в такой серьезной борьбе европейский грант. Вот. Он в данном случае в эквиваленте более 7 миллионов. Гривен, который именно вот будет направлен на решение ряда важных жизнеобеспечивающих вопросов для переселенцев. В этом приняли участие службы горосполкома. Кроме Департамента социальной защиты населения, здесь и Департамент жилищно-коммунального хозяйства, и Управление образования, и Центр социальных служб, который занимается вопросом оказания значит, помощи, в первую очередь психологической помощи для переселенцев, и Центр подготовки предпринимательства. Вот, то есть э, он уже начинает работать, вот, и это э, действительно, поверьте, будет существенной э, помощью для э, граждан, которые к нам переселяются. Э, здесь а, у... можно, а можно я добавлю, и мы сделаем небольшое отвлечение. Вот к, ко всем перечисленным вами структурам я добавлю еще то, что очень активно помогают и просто николаевцы, да, и, и те, кто имеет возможность помочь предпринимателям. И мы сейчас посмотрим небольшой видеосюжет, в частности, ну, да, о, я, о, событии, свидетелем которого были вас и вы, поддержать, Федор, потому что действительно николаевцы а, неравнодушны и оказывают помощь, и помощь хорошую, реальную. Ну, как в данном случае, одной семье, но не только. Видеосюжет. Допомогу вимушеним переселенцям приносили не лише місцеві жителі, долучилися друзі, родини ткачишених з інших міст і навіть країн. В цілому вдалося назбирати близько тонни гуманітарного вантажу. Ми е, зайняли таку жизненною позицію, щоб робити добро всім. кому мы можем, но в зависимости от наших возможностей. И это мы учим и детей, в том числе и приемных, которых мы воспитываем. Поэтому сегодня мы обратились тоже к нашим друзьям, к тем, кто живет в нашем городе, в нашем районе, чтобы кто что имеет, принесли, чтобы мы могли раздать. У подальших планах багатодітного батька відремонтувати приміщення на території дитячого будинку сімейного типу, що колись слугувало їдальною дитячого садку, і організувати гаряче харчування для вимушених переселенців. Також у будівлі вдалося зробити ремонт в кількох кімнатах, в яких зараз проживає три родини зі сходу України. По мірі того, як ми знаходимо якісь средства на приобретення матеріалів. Ми делаем ремонт. но вот сьогодні ми не готові. У Нас ні поміщення сказать, Ми готові сьогодні принять. Ми думаємо, об этом, очень хотіли бы в этом теж принять участие. Вже майже п'ять тисяч осіб, які прибули до Миколаєва із зони АТО, зареєструвалися в органах соціального захисту міста. Серед них 1328 дітей. Вимушені переселенці зі сходу України щомісяця отримують соціальні виплати за січень. Ці виплати повністю профінансовані і склали 2 мільйони 300 тисяч гривень. В социальных службах созданы пункты по приему выдачи одежды и уже более 300 семей обратилось к нам за этой помощью но когда вот Є такі хороші, положительне приклади, Повірте, це завжди крайне важлива. Протягом усього тижня переселенців, яким потрібен одяг, взуття або іграшки для малюків, чекають на території дитячого будинку сімейного типу за адресою вулиця Бутоми і Це лише один із примірів в принципі. зв'язку, Федор, хочу ще раз все-таки звернутися э, к жителям Николаева. У нас в службах социальной помощи, территориальных центрах пункты приема и выдачи вещей, они пополняются, мы постоянно раздаем переселенцам. Вот. И хотелось бы, чтобы все-таки вот то наше... Знаете, веление души и сердца помочь людям, которые сейчас, в общем-то, нелегко в жизни. Мы, мы хотим, чтобы это продолжалось еще ну в принципе упомянутая мной отчасти проблема, с которой сталкиваются и переселенцы, но которая волнует огромное количество николаевцев, это трудоустройство возможность найти себе работу по образованию, по уму, ну, по зарплате, конечно, желательно да. тоже было бы всем. Давайте сейчас мы сначала посмотрим видеосюжет о ярмарке вакансий, которая не так давно прошла в Николаеве, очередная, это традиционное, в принципе, мероприятие, да, да. а потом немножко подробнее об этой теме. Служба зайнятості Миколаївщини докладає максимум зусиль задля розв'язання питань про це влаштування переселенців та адаптації їх у нових умовах. Але часто потреба в робочій силі на ринку праці не відповідає професійно-кваліфікаційному складу людей, які приїхали з Донбасу та Криму. Останнім часом соціальні партнери Служби зайнятості висловлювали занепокоєння нестаршої спеціалістів у туристичній галузі. Представники робочої групи ради з питань розвитку туризму та рекреаційно-курортної діяльності при обласній державній адміністрації запропонували об'єднати зусилля роботодавців служби зайнятості та тимчасово переміщених громадян. Все почалося з того, що звернулася до мене Тетяна Олександрівна Чичкалюк із такою пропозицією, що на цей період є така проблема з відкриттям туристичного бізнесу. Але є на меті і створена при обласній адміністрації така рада, яка вже почала свою роботу, і вони попросили у нас такої допомоги. Крім того, ми вже перед цим спілкувалися з первомайським роботодавцем, який сьогодні в нас був присутнім Андрієм Івановичем. і також просив нашої допомоги. Також під час ярмарку свої вакансії, а їх було 89, Презентували шість роботодавців Миколаєва і додаткові понад 500 вакансій загалом по обласному центру. Ну, буквально несколько слов о том, удается ли решать эту проблему, потому что... Ну, хочу сказать, сказать, что действительно форма работы центров занятости, как ярмарка вакансий, она действительно очень интересна, она наглядная, и сразу люди могут, в общем-то, увидеть, насколько им это подходит, насколько они способны, имея соответствующий уровень подготовки, образованности и так далее. То, что... По городу Николаеву на сегодняшний день более 500 у нас вакансий. И то, что ну, мы понимаем, что переселенцы трудоспособного возраста нуждается в том, чтобы и быть, как говорится, и социально защищены, и возможность трудоустроиться. Я хочу просто еще раз им рекомендовать, что обращайтесь в районные центры занятости, вы там получите действительно исчерпывающую информацию, возможность при вашем желании именно трудоустроиться. У нас несколько минут буквально остается в сферу вашей ответственности входит такой. Важный и, к сожалению, очень часто проблемный вопрос, как погашение долгов по зарплатам и прочим выплатам. В конце каждого месяца проходит заседание комиссии, соответствующей при городском совете. Вот в конце февраля очередная была. Какова тенденция? Добавляются ли новые должники и есть ли перспективы погашения? Да, Федор, вы такой акцент сделали сфера ответственности. Я с большим Ничего удовольствием бы, как говорится, не имел эту ответственности, чтобы этого их долгов ну, не тогда было. Тогда бы я не вас об этом спрашивал. Но хочу все-таки сказать о том, что в городе есть позитив, если, к примеру, взять прошлый год то это была действительно астрономическая сумма 62 миллиона. Вот на сегодняшний день она все равно очень высока. Это 36 миллионов, это 25 предприятий, которые имеют долги. Вы правы, действительно, мы отслеживаем, комиссию проводим раз в данном случае в месяц, но мониторинг мы отслеживаем каждый день. Вот. Потому что для нас крайне важно, это не, не только эти вот 25 предприятий, а все предприятия, которые хоть однажды попали в сферу, как говорится, внимания, которые в данном случае имели долги, вот мы уже постоянно отслеживаем И даже положение если на дела. Была какая-то задержка, думает, да, -то да, это? мы все равно именно держим. Значит, на сегодняшний день уровень и удельный вес государственных предприятий, он уменьшился. Вот он составляет около 30%, 35%, но резко возрос уровень там, где форма собственности частная или коллективная. Вот. Это почти 65%. По государственным это завод имени 61 коммунара? Да, это завод 61 коммунара. Вот. Ну и еще 8 предприятий, которые уже так в общем-то имеют ну, долги, которые мы все-таки вот здесь совместно, городская власть вместе с облгосадминистрацией в этом направлении занимает очень жесткую политику и наши обращения во все ветви власти, начиная от в данном случае центральных органов и в данном случае здесь наблюдательных советов вышестоящих, мы безусловно требуем, чтобы государство в этой связи вот те обязательства перед предприятиями, особенно за выполненные заказы, чтобы обязательно они были выполнены. Ну, ну и... вы коснулись коллективной собственности, да, имеется в виду все-таки, в первую очередь, это судостроительные заводы наши. Да, это, это завод Океан, вот, хоть, в общем-то, уже, так сказать, там осталось только лишь два человека, вот, но в то же время долги перед бывшими работниками, они обязательно должны быть погашены. В этой связи мы, будем говорить, работаем и обращаемся и в правоохранительные органы, и в органы прокуратуры, и было в данном случае возбуждено как сейчас, в общем-то, говорят, в... решено 8 криминальных проваджень на коревников, которые допустили долг и не решили те вопросы, за которые они несут персональную ответственность. У нас остается полминутки буквально. Если возникают у людей вопросы и проблемы вот в связи с теми вопросами, которые вы решаете, куда обращаться им? Ну, в первую очередь хочу сказать, что двери всех учреждений социальной защиты каждый день открыты. Более того, Стихи. вот прием... По назначению всех пособий субсидии мы ведем каждый день без обеденного перерыва. У нас там скользящий график. Можно в данном случае приходить и записываться по телефону. Общего? Я в данном случае назову приемный телефон департамента 36 Это тот. Телефон, по которому вы можете звонить, и вам всегда ответят, вам, вас всегда уже сориентируют, где касаемо, например, какого района, чтобы вы целенаправленно могли решать те вопросы, которые вас волнуют. 36-21-50. Спасибо. И дякую всем, кто был с нами, против всей программы. Побачимся.